Информация делится на две категории. Это открытого доступа и информация с ограниченным доступом. Значит, априори вся информация, которая циркулирует в государственных органах и у других обладателей информации, она является открытой. И есть только небольшая часть, которая относится к информации с ограниченным доступом. Что это такое? То есть информация с ограниченным доступом. В нее входят государственные секреты. Второй вид информации с ограниченным доступом – это все виды тайн. И помимо государственных секретов и всех видов тайн, которые предусмотрены, существует еще третья категория закрытой информации. Это информация служебная с пометкой ДСП для служебного пользования. То есть в чем ноу-хау закона о доступе к информации? В том, что ранее вся служебная информация априори была закрыта для общественности, и под нее подводили любую информацию, которая имеет гриф не только ДСП, но и там не для печати, не для распространения и так далее. Может, даже вообще без грифа, просто ее определяли как служебная тайна и не подлежащая разглашению. Теперь же закон о доступе к информации четко предусматривает, что служебная информация становится открытой с момента принятия окончательного решения. Предусмотрены как минимум 7 способов распространения, публикования информации. И 8-й – это иные способы. Так как закон у нас не на один день, то, возможно, в будущем будут еще новые способы раскрытия информации. Значит, расскажу вкратце, что это за 7 видов раскрытия и распространения информации. Первый – это традиционный, предоставление информации по запросу, письменному или устному. Второй вид информации – это размещение информации в помещениях обладателей информации, ну, допустим, на информационных стендах внутри зданий, помещений той организации, которая обязана по закону о доступе к информации предоставлять такую информацию. Значит, третий способ – это размещение информации на интернет-ресурсе, ну, веб-сайте госоргана того же, например. Еще один вид распространения – это через средства массовой информации, но у нас и так был. И следующий способ – это размещение информации с помощью порталов в рамках электронного правительства. Это вот ноу-хау закона о доступе к информации. Идея такая: человек заходит на этот портал открытых данных и видит все, что ему нужно. Допустим, помимо бюджетной информации, статистической информации, будут все нормативно-правовые акты, законы, подзаконные акты и проекты нормативных актов, которые принимаются не только парламентом, но и всеми министерствами, которые имеют право разрабатывать какие-либо документы законодательные. Поэтому вот эти все документы, они тоже будут сконцентрированы на этом портале. Плюс к этому, помимо того, что человек получает всю эту информацию, он еще имеет право оставить там свои предложения, рекомендации, комментарии к проектам документов, поучаствовать. Плюс он еще увидит оценку деятельности всех государственных органов, может ознакомиться с индикаторами деятельности всех, отдельно каждого госоргана. И самому еще будет возможность для него оценить деятельность государственных органов. Еще один способ, кстати, которого не было раньше, не был предусмотрен законодательством Республики Казахстан, это участие на заседаниях коллегий государственных органов и онлайн-трансляции. То есть, ну, к сожалению, не с этого года, а со следующего года, с января 2017 года, будут открыты заседания коллегий государственных органов, на которых можно присутствовать и непосредственно слышать, как принимается государственное решение. Одним из способов получения такой информации от государственных органов, в частности, является запрос. Значит, прежде чем рассказать вам о запросе, я бы хотела отметить следующее. Очень большой объем информации в соответствии с законом о доступе будет размещен на интернет-ресурсах государственных органов. Там более 25 пунктов. И поэтому я думаю, что количество запросов несущественно, но значительно все-таки уменьшится, так как информации достаточно. Но если по запросам, например, госорган поступает
значит, на получение какой-то определенной информации 2 и более запросов в течение 3 последовательных месяцев, госорган обязан такую информацию опубликовать на своем интернет-ресурсе. Когда, значит, физическое лицо или юридическое лицо запрашивает информацию, а она уже опубликована на интернет-ресурсе, допустим, или в средствах массовой информации, то госорган имеет право не предоставлять эту информацию, а сделать отсылку на соответствующий интернет-ресурс или традиционное средство массовой информации. И в случае повторного обращения за той же информацией он обязан предоставить эту информацию, несмотря на то, что она опубликована в интернете или в средствах массовой информации. Это тоже очень важный момент, который нужно помнить. Значит, кто имеет право обращаться за информацией? Любое физическое лицо и любое юридическое лицо. В случае, если вы решили обратиться с запросом о получении информации в государственный орган, необходимо обязательно помнить о требованиях, которые предъявляются законом о доступе к информации к запросам. В случае несоблюдения этих требований ваш запрос будет оставлен без рассмотрения. Во-первых, у нас закон запрещает анонимные обращения. Очень важно четко определить, к кому вы обращаетесь. То есть написать именно тот госорган, в компетенции которого находится ваш вопрос. Ноу-хау закона по поводу запросов, которые граждане могут оставлять на блогах первых руководителей государственных органов. Как вы знаете, у каждого министра есть свой блог, и граждане оставляют очень много вопросов на таких блогах. Сейчас, значит, запросы и ответы на таких блог-платформах приравнены к письменной форме запроса. Правом на получение информации обладают все физические и юридические лица. Однако, когда мы смотрим требования к запросам, в этой статье нужно указывать не только свою фамилию, имя, отчество, электронный адрес и другие контактные данные, но и свой ИИН. А в случае, если обращается юридическое лицо, то свой БИН. ИИН и БИН могут получить только граждане Республики Казахстан и отдельные иностранные граждане, которые получают вид на жительство в стране. Поэтому есть определенные категории граждан и неграждан, которые имеют право запросить информацию, указав свой ИИН, скажем так, в запросе. Вот. И это нарушает право на доступ к информации тем физическим лицам, которые не имеют ИИН. Советы пользователю, как получить информацию в рамках закона о доступе к информации. В первую очередь необходимо свериться, значит, проверить в законе, какие основные требования по оформлению запроса существуют, и посмотреть, насколько правильно вы оформили сам запрос. Правильно ли вы адресовали свой запрос, правильно ли оформили суть вопроса, значит, подписали ли вы этот запрос, указали ли свои контактные данные, на которые должен прийти ответ. Еще один практический совет. Укажите язык, на котором вы хотите получить ответ. Теперь вы имеете право сами выбирать, на каком языке вам предоставят ответ. Также вы можете выбрать форму предоставления ответа: бумажная или электронная. Следующий момент, который необходимо учесть. Когда вы составляете вопрос, вы должны помнить, что в рамках закона о доступе к информации вам может быть предоставлена только готовая информация, та, которая уже существует на момент получения запроса в государственном органе. То есть, если вы запрашиваете какой-то анализ или какие-то статистические данные, или задаете вопрос, который требует любой аналитической работы, то государственный орган имеет право вам отказать в рамках этого закона.